Buenas, Добрый вечер. buenas tardes. Ам, Сегодня мы Hoy будем говорить hablaremos об одном из самых de uno de los загадочных movimientos явлений, filosóficos más который misteriosos называется масонство. llamado Очень masonería. многие слышали, Seguramente que muchos de vosotros habían читали oído, или leído слушали о масонах, sobre el tema, но pero далеко не всегда no siempre можно se puede точно понять, entender что же это за con движение exactitud такое, которое qué возникло es в este в movimiento начале XVIII века в que Англии и tuvo по сегодняшний que день empezó a означает principios del во siglo всем, XVIII en во Inglaterra всем, собственно говоря, y que мире ahora цивилизованном, и está в том числе establecido en muchos потому países что del mundo, даже мы с incluyendo en вами сегодня Rusia. будем говорить об этом во второй лекции нашей уже подробно, Actualmente, что y de este tema масонство имеет hablaremos en огромное nuestra значение. segunda Очень многие conferencia, обратимся по тому, что это existe una gran cantidad de масонство logias masonas. само по Yo себе. les Что это за propongo движение? hacer Хотя у una него есть разные excursión этапы, en ответвления и el так далее, tema но есть de единое la совершенно masonería en sí. целостное ¿Qué es направление, от este которого могут movimiento? быть какие-то Porque a ручейки. pesar de tener Вот diferentes сейчас мы ramas, existe посмотрим, что una получается. dirección Итак, что мы здесь principal видим? Во-первых, que вот это después один из admite символов algunas масонства. Масонство, variaciones. Ahora которое vamos a ver una сплошь как diapositiva бы разговаривает с миром y символов. vemos aquí. И вот на вот этой Vemos uno de диапозитиве los símbolos очень de круглый la такой masonería, porque треугольник masonería está внутри hablando con el mundo a нескрепаемый. través На de второй los картинке мы símbolos. видим две Y en esta колонны. imagen, Кстати, это те самые колонны, dentro которые del círculo, nosotros стояли vemos в храме Соломона. un compás, А una escuadra y другие una rama de колонны, acacia. символ Y тайного a la знания, derecha видите, от нее vemos исходят лучи dos вот этого тайного columnas, знания, son las распространяющихся columnas, по всему. representan las А columnas вот que эти estaban вот две en la статуи — entrada del это templo de Salomón. создатель Entre геометрии ellas vemos la luna, для el нас очень símbolo de важный критерий. conocimiento Это oculto. философия, да, а для Esta нас очень luna важный критерий. irradia Потому что что такое a масоны? los Масоны — un это resplandor исключительно, alrededor. во-первых, A la как derecha говорит hay la нам estatua надпись, de Euclido, это padre de la geometría, такая y otra категоризация figura, свободные mm, масоны. vale, При volvamos a Euclido. Евклидов, а не то, что Para масонство. nosotros es una Это figura muy свободный масон, importante, потому что porque ¿qué свободные качества. significa la Что это за palabra masón? качество? Masón es По ah, древней легенде, trabajador que trabajaba масоны con las считаются piedras. одна из Estamos hablando основополагающих de легенд, что царь albañiles Соломон, когда o готовил de свой mampostería. храм, а как вы знаете, царь Según Соломон, la здесь речь идет antigua о leyenda царь, que habla del rey историческом его Salomón, назовите, но el rey вообще Salomón era каноническом uno de его los является personajes одним из главных más свидетелей. importantes de И la хотя это вот antigüedad, символическая que позиция достаточно, но lo вот такое representan como un сочетание. У него rey было много muy интересного sabio совершалось y в muy его justo. поведении, но, в общем, очень много Existen легенд muchas по leyendas этому alrededor de su времени. figura. Он решил построить храм, Salomón посвященный, dio естественно, orden de construir Еве, единому Богу. ah, И un templo, для строительства, y поскольку это очень сложная эта ya архитектура que и para нужно construir устроить una такие obra de некоторые tal расчеты, он magnitud обратился se к necesita Хирам, чтобы тот una precisión, получил una ордер для planificación. того, чтобы Entonces recurrieron a la этот ayuda храм de el mejor построить. especialista И de la началось época que строительство viene para огромнейшего dirigir темпла. И la интересно вообще construcción. дело в том, что Y вот este эта maestro красивая tiene геометрия, 3 alumnos. геометрия — Y cuando это, собственно estamos говоря, hablando de la основа geometría de архитектуры. Euclides, И estamos это, hablando конечно, de те знания, знания, которые этот un архитектор conocimiento, получил,
oculto y este arquitecto había adquirido este conocimiento de sus antepasados y este maestro no revela sus secretos a los tres alumnos, a sus tres alumnos. Entonces, después de terminar la construcción, los tres alumnos están presionando al maestro para que les revele sus secretos. Y el maestro está intentando huir de estos tres alumnos y se dirige a una salida donde encuentra con el primer alumno que le hiere con el compás. El maestro se dirige a otra salida y lo hieren, otro alumno lo hiere con el escuadra. Y finalmente los alumnos matan al maestro y para esconder su cuerpo lo entierran y clavan unas ramas de acacia para pues, conmemorar el tiempo de su sepultura. Y a partir de este momento, estos tres objetos, compás, escuadra y acacia, acacia es como el símbolo de la vida eterna, representan a la masonería. La masonería tiene cantidad de símbolos, de simbolismos. Cada símbolo tiene diferentes interpretaciones, porque si vamos a hablar solamente de símbolos, no tendremos tiempo suficiente. Aquí podemos ver una estrella de 5 puntas, una estrella en llamas. La representación de una estrella de 5 puntas en alquimia, en otras ciencias, simboliza el conocimiento. Y aquí vemos una estrella que está irradiando esta sabiduría. En el centro de esta estrella vemos una letra, bukva G, igual que esta letra aparece en la imagen en medio y también a la derecha. Vemos el compás y la escuadra y en medio vemos la letra G. La letra G significa de inglés God o Dios, geometría, gnosis de griego, sabiduría, y también se podría interpretar esta letra de otras formas. Y estamos hablando de la masonería, transcripción inglesa, porque justamente en Inglaterra aparece este movimiento. ¿De dónde viene este movimiento? Durante la Edad Media se construye una gran cantidad de catedrales, estos hermosos catedrales góticos que estamos contemplando hoy en día. Para construir estos edificios tan complicados, tan complejos en su construcción, se necesita un gran conocimiento. Evidentemente, las catedrales se construyen en toda Europa y los arquitectos especialistas que sabían construir estos catedrales no eran
su número no era muy elevado. Entonces estos maestros viajaban con sus equipos por toda Europa para construir por encargo estos catedrales. Y evidentemente durante estos viajes, estos trabajos, surgió la necesidad de comunicación, porque tenías que comunicarte con otros equipos de constructores que trabajaban en otros países también tenían necesidad de comunicarse entre ellos y su lenguaje era muy profesional, hecho de gestos, de algunos símbolos. Y este conocimiento era muy protegido, que se transmitía solamente dentro del círculo profesional. Y cada círculo se llamaba logia. ¿Por qué? ¿De dónde viene este nombre? Porque los trabajadores durante la construcción guardaban sus herramientas en unas barracas llamadas logias. Y de aquí proviene el nombre. A partir del siglo XVII, cuando empieza la época de Ilustración, cuando la gente empieza a buscar nuevo orden de la sociedad más justo, basado en diferentes principios lejanos de absolutismo, surge una idea. Piensan en estas logias, porque las logias ya son uniones de profesionales. Evidentemente, la construcción de las catedrales ya había disminuido mucho, pero esta comunicación seguía existiendo. Y estas reuniones de gente de la misma profesión existían. Y durante estas reuniones la gente empezó a hablar no solamente de asuntos profesionales. Aquí se unían la gente, personas de profesiones libres, comerciantes, pensadores, y que estaban hablando y discutiendo nuevas ideas. Estas reuniones se convierten en una especie de clubs según los intereses. Pero en el primer tercio del siglo XVII, los aristócratas, los científicos, empezaron a mostrar su interés de estas reuniones, porque aquí se podría reunirse y hablar de temas muy distintos. Y la gente se reunía con mucho gusto. El príncipe de Gales se convierte en uno de los miembros de una logia en Gales. Y hoy día es una tradición, cada príncipe de Gales se convierte en el miembro de una logia masona. La gente hablaba durante sus reuniones, durante cosas muy progresivas para su época y no tardan en elaborar unos estatutos y sus principios. Por ejemplo, uno de los símbolos de de los masones eran igualdad, fraternidad y libertad, los símbolos de la Revolución Francesa.
cuando están hablando de libertad, libertad espiritual, hermandad y mm, libertad, porque cuando las personas entraban, cuando atravesaban la puerta, el umbral de esta logia, ah, ya no había diferencias entre los miembros. Evidentemente, la gente pobre no formaba parte de los miembros de logia masonas, porque ah, para ellos era muy importantes realizar obras de beneficencia, ayudar a, a la gente, y no todo el mundo podría desprenderse de su dinero. Durante una época había estaban creciendo revolucionarios, había conflictos, algunas veces sangrientos. Para los masones esto era inadmisible. Sus reuniones y sus acciones siempre eran pacíficas. Era imprescindible creer en Dios y ser una persona bondadosa y pura. Y ellos trabajaban sobre aspectos morales y éticos. Y su objetivo era ayudar a sus compañeros a encontrar camino hacia ah, al paraíso, al cielo. Aquí vemos unas imágenes de algunos símbolos de masonería que yo creo que serán interesantes para vosotros. Aquí podemos ver un reloj de arena, que es un símbolo de la finidad del tiempo, que el tiempo corre, pero al mismo tiempo es la posibilidad de renacer y poder enmendar sus errores. En otra imagen podemos ver un triángulo con una plomada, espátula. Después vemos la brújula que muestra una dirección correcta. Y vemos una piedra que se puede de alguna forma ennoblecerla, darle una forma nueva, más noble. Gracias al trabajo de los albañiles, ellos convirtieron las piedras toscas en ladrillos, en piedras para construcción, para saber construir unos hermosos edificios y objetos. Aquí podemos ver un martel, símbolo de una herramienta que trabaja dándole forma a las piedras. Lo sentimos mucho porque es que la calidad de sonido que nos llega no está en condiciones. Ahora otra vez no tenemos ningún sonido. Esta herramienta se considera muy misteriosa porque hace muchas interpretaciones. Estamos hablando, no podemos ver el objeto de que estamos hablando.
que admite muchas interpretaciones, amor hacia la vida, Вот вы a la видите, dulzura de la vida, треугольники, etc. это очень Aquí древний знак. podemos ver otra imagen Вы его, кстати, ah, увидите и на que долларовой forma бумажке, parte на de пирамиде. decoración Значит, de un всевидящее око. edificio. Значит, Ahora очень vamos a hablar часто, de esto. значит, как бы Estamos больше hablando de la пространства masonería перед этим. rusa y hay que Треугольники — decir que это en Rusia, древний en символ Moscú, en San христианства. Petersburgo y otras ciudades Сияющие вот de эти Rusia лучи — se это conservan muchos распространение edificios этого con ah, света, unas идущего от божественного decoraciones слева, muy слева в peculiares. стороны. Aquí podemos ver Почему el ojo всевидящее de око Dios рисуется? en el triángulo. Ну, Es должно un сказать, signo, что un símbolo muy в иконах, там, antiguo. скажем, ну, не иконах, а картинах великих мастеров, все-таки в католицизме это Lo картины tenían todavía священные, можно los увидеть иногда, egipcios значит, в en su треугольнике simbología. как бы всевидящее око, Y и este это ojo de может быть Dios переизображено не representa самим que Dios воплощением siempre nos está божественного vigilando. устройства, El да, triángulo significa la сам символ Santísima всевидящего Trinidad. ока, по всей El вероятности, resplandor он alrededor de la исходил figura от es la планеты, difusión de esta планеты, luz которого, значит, там божий que глаз и прочее, прочее, вот этот emite глаз este ojo de Астарта, Dios. ¿Y которым por он qué los masones пробивал escogieron будущее и la так imagen далее. del Но ojo? этих легенд много, Porque и вот этот символ, который появился, он стал en наиболее los устойчивым и cuadros de, любимым. Ну, а здесь вы видите, no это iconos, sino шпион porque en el агентства catolicismo más террора bien на son войне cuadros, в России. en los Давайте cuadros посмотрим у religiosos нас de в grandes Петербурге. maestros de Возьму, antigüedad, вот, podemos пожалуйста, это ver в Петербурге. Вот то же здание, triángulos всевидящее око, пылающая звезда. que Это вот simboliza la здание Santísima Trinidad, благотворительности и прочее. pero И piensan que el тогда, símbolo del ojo viene del antiguo что Egipto, мы можем de сказать? una Что для leyenda del масонов было самое dios Go, главное? que le Что они extirparon un отложили ojo, все диспуты, разговоры, y él играния. solamente podía Главное была ver благотворительность. con un ojo y Про esto le daba la благотворительность. capacidad de И ver почему тогда en el такое futuro богатство? muy Потому что у них были notable. деньги на Y благотворительность. este símbolo ha Потому что понимали, что persistido a если través del идет tiempo como el бедный símbolo человек, más очень querido y многие más живут с constante. надеждой, что они Y какие-то estas деньги imágenes que вернут, estamos да? observando son А las здесь imágenes de очень важна decoración чистота de помыслов, diferentes потому что это edificios en было самое Rusia. главное. Aquí Поэтому vemos они también своим un богатством detalle, un делились, fragmento de decoración но de un edificio en San совершенно сами Petersburgo им con распоряжались. el Давайте triángulo, el поговорим ojo о de Dios y el Могу вам resplandor. сказать, что на сегодняшний ¿Qué день в era Англии más самый importante, lo más богатый importante para фонд los masones? благотворительный — это фонд Sí, масонов. evidentemente Он ellos второй после discutían sobre la Лиссабонского фонда. filosofía, sobre la vida, pero la Соединенных acción más Штатах importante que Америки impartían фонды era la масонские строят beneficencia. Y больничные, por eso, университеты. justamente por Просто eso, говорите admitían тогда и так далее. Поэтому en su то же círculo самое a las было в personas России, когда туда benestantes. пришло масонство. Ah, ¿Y por qué Когда в Англии все las вело пышным цветом, personas, когда por qué no пришло во admitían, otra de Францию, las но не razones, por qué только no масонство admitían las было именно personas в ту пору, оно recursos было наиболее materiales? Porque действенным. Да, pensaban que в esto Англии podría был tentar a las personas настоящий величайший pobres, помысел les podría создателя. tentar Во Франции que a través de del традиционно ingreso en una это logia скорее были masón такие podrían крупные adquirir квартировложения, algunos а privilegios, масонство всегда algunos принимать женщин. Но во beneficios. Y Франции lo más достаточно importante para los обойти masones дорого, era и очень pureza часто del такие pensamiento. собрания превращались в такие En попойки с diferentes женщинами, países como en борьба Gran с такой Bretaña, низкой los Estados коррупцией. Unidos, Поэтому, когда los в России fondos de los masones решили están обратиться realizando un к trabajo muy масонству, notable, muy то выбрали importante для себя en как ayuda бы a las personas образование. con menos Иначе recursos, немецкое construcción масонство, оно de более строгое, centros оно públicos de очень
de centros de hospitales, etcétera. Y la misma situación existía en Rusia y en Francia antes de la revolución. Да, вот есть легенды вот у нас на нашей заставке Петр Первый, да, A diferencia de otros países, prácticamente todos los países del mundo, en Francia se admitían значит, что mujeres когда его была переименована entre los в miembros Москва, de и вот masonería. там познакомился с Y масонами, да, finalmente и esto se уже convirtió en una традиционное especie de масонство в Руси. privado para И pasárselo поехал bien. в свою первую Y por eso поездку. en Это был Rusia, молодой человек с колоссальной cuando отвагой, своей la masonería empezó a уверенностью introducirse en в Rusia, своем ellos имидже, в optaron их por la masonería идее, alemana, которая не por легенда, а su, которая подтверждена am, документами, por su когда pureza, por su его, значит, orden. принимали в каком-то дворце, уступали ему дворец, и когда он оттуда решался съезжать, уже когда его умоляли, то Intelectualmente оставалось за avanzado. ним все. Переломанная мебель, почему-то они срывали с окон все занавески, они беспробудно пили, они Existe все una пали leyenda в en непотребных nuestro делах. anuncio И de la они так conferencia de говорили, hoy. что некоторое Vemos la время и imagen Петр de старшему вообще Pedro, ничего не понравилось, не тот климат, и люди какие-то de надменные. Pedro Почему-то I. говорят, что они, конечно, смотрели в сторону, Dicen а que вот Pedro кто I, двинет всю durante цепь su и как viaje a именно оставшись Inglaterra, в них, conoció a los это masones первого, y и надо сказать, trajo что ведь Яков I был из masonería шотландского a Rusia. рода Pero королевских esta es шотландцев, una поэтому он был leyenda, porque ученый, cuando он Pedro был I философ, visitó он a был Inglaterra durante su исследователь, primera visita, él era астроном и un так далее, и так joven далее, математик. bastante, И благодаря ему bastante verde todavía, была que создана visitó великолепная Inglaterra en артиллерия и compañía de так далее. sus Оружие amigos, новое que les gustaba придумали. la И вот там vida он действительно alegre познакомился с y масонами, очень bastante подружился с сэром comportamiento salvaje. Existen Ньютоном, да, нашим documentos am, знаменитым y ученым. И на testimonios всю жизнь они de остались las personas que неразлучными в habían, отношениях и в переписке. Ньютон был habían за sido живой категории. testigos Затем, как бы de sus заканчивая visitas. продвижение Cuentan que английской los aposentos que les философии, habían dejado para su создать в alojamiento se России convertían тоже en un campo de масонское batalla общество. porque Он ah, рассказывает, el получая joven или zar советы, y в sus общем, ну, как compañeros бы спрашивает, venían, а что это такое, но se lo искренне, pasaban bien, rompían как los бы без muebles, такого invitaron a восхищения las его mujeres можно de vida было alegre, etcétera. побаиваться. Entonces creemos que И Pedro I estaba собственно, muy это lejos Елагин остров. de la masonería en Там aquel известный momento. остров Елагина был, на котором был его дворец, где Se ve собирались que Pedro масоны. I Бывает, conoció там и празднества la masonería устраивались. И mucho собирались más tarde. масоны в свои ложи. И Pero a las что personas было важно, importantes, потому что científicos de la ученые época, родили y российских масонов. Они mantuvieron una родили то, relación что durante равно prácticamente Ватикану el resto de вытащить su vida. из Uno de невежества. los Чтобы masones просветить народ. recibió encargo Вы знаете de formar прекрасно, что в logias России masónicas до en Rusia возникновения durante el масонии reinado XIX века, de даже прошлого Elizabeth, конца, в общем, был 1% грамотных среди Reina крестьянства, да? Isabel I. А оно составляло большую часть населения. Su fundador era Именно Ilargi. Россия тогда совершенно En малообитаемая su страна, даже не будем брать palacio se христианство, reunían los потому masones, что, собственно говоря, am, там книга se daban искусства, не было fiestas muy там даже importantes. никакого. Y Есть lo más страны, importante para где estas только-только reuniones, начинал как бы входить в обиход новый ¿qué es lo que очень preocupaba a los закон. И masones поэтому rusos? для них Les очень важным preocupaba было то, что называется просвещение народа. sacar a su И tierra второе, patria благотворительное, потому что прекрасно знали, что de total человек не analfabetismo идет рука об руку с невежеством
ellos querían депрессию и так далее, и так ah, далее. Поэтому elevar люди el детски nivel ссылались de и ilustración расходы en на Rusia entre благотворительность. los Ну, мы campesinos, с que eran вами la не mayor можем parte сейчас, de la у нас población нет rusa. просто Había возможности и solamente un времени por ciento подробно de говорить, но я вам personas que скажу, sabían что leer y escribir. что Rusia en aquella época масоны no era un стали país просто ah, практически все con tradición вельможи de всех leer, благосостояний, no había без imprentas вожделения, они ah, стали para масонами. Они poder встречались, они дискутировали, ну, producir скорее всего, libros, скажу так, что no все conocían равно к лучшему. idiomas Это все extranjeros. равно к Y лучшему. para Это los в masones общем, они esto era el согласны. motivo número Это uno, тоже ilustración. привилегированным Y социализмом también было. el Дальше там segundo ритуалы motivo era мистические, ah, например, la lucha contra распределение la pobreza, масонства, да, porque la вот pobreza genera счет violencia, незавязанный genera азарт. desorden Вы можете y почитать otras статьи в desgracias. «Войне и мире», Ahora которая no Питера Безухова podemos написана. Это уже hablar con прошлое, да, más это уже detalles sobre el начало tema, XIX века. pero В les принципе, puedo и decir там, например, que нужно было одну ногу, одна нога должна быть обнажена, prácticamente и у тебя завязанные toda глаза. la Ну, там gente мистическая обстановка, aristocrática, одетая в определенные одежды, каждая ложа mm, там немножко los своей изящной, cortesanos, las personas символически de las как бы fortunas más очень grandes de Rusia затрагивает то, ah, да, entraron символически ah, вольника, en las символически logias молодой masónicas. это Pero сила en императора. И Rusia, обязательно одна нога las должна logias быть, потому что masónicas тебя eran como поэт, когда clubes бежал по cerrados, этой туфле, определили, что не мог он никуда деться по muy одной туфле, значит, он бежал. Поэтому поняли, llenos что de что-то произошло ocultismo, и так далее. Очень много de подробностей. misterio. У каждой ложи немножко свой En la счет novela всего. de Так Tolstoy, что это, La конечно, guerra y очень la paz, такая заманчивая, романтическая donde обстановка. И describe los hechos совершенно de исключительный principios del состав siglo человека. XIX, А дальше, конечно, ah, очень много философской explican, истины, очень много describen мотивации и так далее, и так el далее. proceso de Вот iniciación de Pierre Безухова. Безухов, И cómo причем, tenía que знаете estar как, vestido, ты que должен был tenía que llevar o no llevar эти туфли надеть обязательно en cada первый же pie, путь в бал, не можешь qué без ropa tenía поклонов. que llevar. И ты должен был, Después, грубо говоря, la идти креститься, ceremonia да, de когда iniciación. не оскудеет рука Am, дающего, el и iniciado креститься. tenía que Поэтому llevar un это pie было descalzo. достаточно прельстительное Esto деяние. es debido Ну, a la leyenda, если si se зайдете в acuerdan del ремесли, что вот требуют maestro случаи atacado от por sus английской alumnos. ложи Se ve que значит, se dieron cuenta de это, su то есть persecución терминология porque означала, что encontraron они упустили un ритуал zapato que el послушный, maestro había да, perdido и en так su далее. huida И вот сейчас я cuando вам fue хочу perseguido por рассказать los alumnos y de esta одно из forma se знаковых dieron cuenta периодов que había русского pasado una просвещения. desgracia. Это Николай Иванович Новиков. Давайте посмотрим его портрет. Покажите нам, пожалуйста, La его кисти. masonería И хорошо. rusa realizaba Николай diferentes Иванович Новиков, proyectos это, de пардон, это крупнейший beneficencia, просветитель времен Екатерины II. Новиков был de человек ayuda, совершенно уникальный. Он, когда он отслужил в армии, para как полагается, entrar и en вышел в una отставку, logia положительным masona. человеком, El но он был candidato tenía que tener проникнут fe, porque la идеями gente sin fe no свободы, entraba. равенства и братства. En, Это la, 50-е годы уже en las logias XVIII века. no И recibimos ningún он sonido. проникнут идеей, а что такое свобода? В данном случае они понимают, свобода как духовная Esto también свобода. lo А conocemos духовно свободным человеком может быть только человек del просвещенный. Поэтому людей cristianismo надо просвещать прежде всего. И вот это sobre направление, оно la концентрирует generosidad que tiene очень que, важные усилия на de просвещение. generoso como tiene que И вот ser он первая
donante o benefactor y también que no podía hablar de sus obras. En Rusia habían simplificado algunos rituales y también habían introducido algunos otros cambios. Y ahora me gustaría hablar de una figura muy importante de la ilustración rusa, Nikolai Ivanovich Novikov. Vamos a ver su retrato. Aquí está. Nikolai Ivanovich Novikov era masón, era ilustrador de la época de Ekaterina II. Era militar. Después de terminar su servicio, después de licenciarse en el ejército, él era una persona todavía bastante joven, llena de ideas progresistas, de igualdad, fraternidad y libertad. ¿Y qué es la libertad? Los masones interpretaron la libertad como una libertad intelectual. Solamente una persona educada, solamente una persona ilustrada podría ser libre. Y por eso esta rama de los trabajos de los masones rusos era principal. Novikov empieza a editar la revista Trutень y al lado de la figura de Ekaterina II vemos всякая всячина, un poco de todo. Una revista. A Ekaterina le gustaba mucho interpretar el papel de una monarca ilustrada y por eso ella ayudaba de muchas maneras a la proliferación de revistas y de libros. Novikov ingresó en la logia de Lagin y Novikov, hablando del carácter de los masones de época, comentaba que ya habíamos estudiado las cuestiones de ética y nos dedicamos al autoconocimiento. Y este deseo de Nikolai Novikov de cambiar la estructura de la sociedad para que la estabilidad de la sociedad se basase en ilustración y estabilidad. Y él empezó sus primeras ediciones, empezó a editar sus primeros libros en San Petersburgo sin permiso de Ekaterina. Para distribuir los libros se necesitan imprentas importantes. No es lo mismo editar libros que revistas, porque en aquella época en Rusia muchos libros llegaban de Francia, llegaban de otros países del extranjero. Y la gente que consumía literatura en aquella época tenía suficiente con este escaso producto. Y cuando Novikov empezó por su cuenta a editar libros, esto no le gustó a Caterina la Grande. Y su relación
ha sido bastante совершенно conflictiva, по-другому. bastante И вот trágica. эта огромная темная народная масса, она, конечно, вызывает Y у para tener масонов más желание capacidad как de бы editar постепенно libros, Novikov вернуть se ее muda к de San просвещению. Petersburgo a Moscú И вот y Новиков le dan записывает permiso a стихотворение. utilizar la imprenta Я de la так должна Universidad сказать, de что Moscú. в конечном Y итоге им hay que было decir que no напечатано se trasladó a Moscú por несколько iniciativa propia, разных sino немыслимых, am, при этом непонятных le estaban масонских invitando y Там вот persuadiendo это los читать. masones Все de Moscú. остальное это серьезная литература, Y это такое душеспасительное. Если это романы, Novikov то не слезливые, которые употреблялись se современные. traslada de San Это совершенно Petersburgo a другая Moscú. En литература. Это San наши Petersburgo era una ciudad просветители nueva, и прочие moderna, люди. Мы de знаем, что вот amplias для avenidas, de крупнейших edificios construidos de piedra, писателей, но вся mientras проблема que политики. Moscú Вся era проблема политики и una церкви ciudad католического. antigua Потому что Екатерина con все время pequeñas подбадривала масонов calles y таким, они же callejuelas были как бы construida западных лож. de И madera, de вот, например, troncos, con в Москве стало jardines процветать, alrededor. A Moscú la уже llamaron un pueblo grande. стало процветать Y Novikov ложи vio una совершенно gran особенные. cantidad de Это gente была absolutamente светская pobre, сила. miserable, Светская сила. una gran Она была cantidad de совершенно, ladrones. она отличалась Durante потому verano toda esta потому gente что am, вот эта se особенная trasladaba a литература, otras она ciudades создавалась при para engañar, robar. знаменитом императоре En Густаве invierno, III. Это был очень esta интересный gente volvía который a Moscú покровительствовал искусствам и y прочим había самым una gran особенным. concentración de Что ladrones, они решили de объединить? pobres, Они de объединили масонство, вот английское, да, porteros, где etcétera. Y писаны esta несколько imagen синтезов, le и impresionó a дальше Novik они y соединили él Густаво tenía и они muchas соединили ganas de государственный рейхер. llevar То есть la древние ilustración ордена. a esta Поэтому, ciudad. когда Y говорят иногда, ну как empezó же a масоны, это же imprimir светские, libros, editar libros. это только Él светская am, система. editó unos Таким образом, 1500 масоны светская ejemplares система, de говорят, libros, что их que era una первый cantidad орден enorme para aquella ведет свое не только él от царя Соломона, editaba да, libros но de и вообще от literatura Адама, seria, потому что еще de до Адама и Адам libros был que первый daban строитель, да, información которому Бог поручил, а потом уже am, великий архитектор. seria e И поэтому, когда interesante, разговоры, что масоны там no сидят solamente las novelas или de еще что-то, поклоняются entretenimiento. дьяволу, никого вообще Y не слушают. Novikov Они все es делают uno до de сих пор, los даже когда обязательно escritores верующие люди. Но современные importantes de Rusia, жизнь pero el развивается иначе. problema Постепенно сначала consiste были просто en, крестьяне, а ah, потом como siempre, en los было условие, políticos. что был верующий, но мог принадлежать к любой En este конфессии, caso, к любой en национальности. Rusia Это había должен быть anarquía глубоко absoluta. верующий человек. En Я вам Moscú сейчас хочу показать очень забавный. Вот дайте нам, proliferó пожалуйста, 15-й opresión слайд. Вот в современном виде. Это вот память о Новикове. Вот его имение. una Но logia muy, muy самое, я especial. бы сказала, циничное, то, что на этом разоренном здании Era безжалостно, как во время la Великой logia Казни, sueca, вот так вот издевались вообще que над наследием культуры. trabajaba según Там el и есть sistema доска, sueco. что охраняется Y государством, este и что это sistema вот sueco era muy память о distinto. великом просветителе La и книгопечатнике diferencia Новикове. Ну, это de la просто, logia да, вот sueca такая реплика небольшая. consistía Теперь московские, я хотела уж не en un 16 слайд показать. otro Вот sistema в этом здании,
que se creó durante un emperador muy progresista. ¿Y qué hicieron ellos? Ellos unificaron la masonería inglesa y también añadieron a templarios, a la orden de templarios y Rosencrantz. Y este sistema sueco lo permitía. Y los masones del sistema sueco dicen que su orden no solamente tiene sus inicios en el templo del Salomón. Cuando oís decir que los masones no creen en Dios, que son hijos del diablo, todo esto no hay que escuchar estas opiniones porque esto no es verdad. Una de las condiciones de entrada a una logia masona era creer en Dios, no importa qué fe profesaba, podría ser fe cristiana o musulmana, no tiene importancia, pero tenía que ser una persona profundamente religiosa. Como habíamos dicho, Novikov era una persona muy trada y también era una persona que había hecho mucho dinero con sus libros. Y aquí vemos unas imágenes de la casa familiar de Novikov. Esta es una gran pena cómo se trató este lugar que tiene un interés histórico y ves las ruinas prácticamente de esta casa donde está una placa que este edificio está bajo la protección del Estado. Increíble. Este es un edificio en la calle Мясницкая, donde se reunían las logias, los masones, los círculos de masones, y aquí también organizaron una biblioteca pública que era increíble para aquella época. En esta biblioteca, la gente más pobre, dejando un céntimo como podían llevar libro y después cuando lo devolvían les devolvían este céntimo. Поскольку наследник Павел I, он очень тяготел к тайным знаниям, он очень тяготел La к Academia de Bellas масонство, оно Artes шло из Швеции. И попечителем его también tenía был formación наследник шведского трона. И Екатерина дико испугалась. ilustradora. Нашли маленькую Екатерина II estaba Остальные siguiendo las мастера actividades de блаженства Novikov un до poco этого любимца, собственно говоря, de Екатерины, lejos, который в этом pedía году informes уже sobre sus отстроил actividades дворец для Екатерины в y столице. Маленькая cuando записка по поводу того, просто несколько le словечек, llegara что он información sobre la orden de получил письмо от Rosenkreutzer y Шварца. Шварц это Templarios, был el тоже gran interés de очень Novikos a интересная личность, у нас нет возможности estas dos говорить, órdenes. который осуществлял все, что Rosenkreutzer en связано alemán es с
rosa y светским cruz. посольством. Вот Y о том, что нас не de только aquí делает viene первыми también la cruz de los приходом cristianos. Y масонской ложи, los miembros de la но Orden de было Rosenkreuz достаточно buscaban la piedra сильным, все filosofal, остальное también tenía conocimientos давно-давно какие-то secretos планы переустройства, ничего революционного, y ничего había этого не una было. Это relación было también con la самоинициация, cábala, революции и прочее, прочее. con, Но am, как-то, и вообще вот эта идея просвещающих con идей los, подобных, она как-то была не аристократичной, con она как-то не очень las teorías de la она как vida, бы de la стремилась búsqueda de la ориентироваться piedra на filosofal, Запад, как la vida бы, eterna, на etcétera. самом деле Y en даже была Rusia la сверхъестественной. masonería reunía И этого было todas достаточно. estas Новикова ramificaciones, сажают на, по-моему, pero en 17-й год realidad после Петербургского todas estas сражения. Мы с búsquedas вами de la piedra прекрасно знаем, filosofal, что de la búsqueda del oro, дворец, esto no era lo más комплекс importante. Lo католических más порядков importante eran las почему-то ideas de идея, которая ilustración, выделяла de наибольшую идею. Это была beneficencia. ее идея. Novikov Он был había такой ganado блистательный muchísimo развлеченец, dinero, era una и persona muy rica комфортабельный y и прочее, прочее. И siempre вдруг repartía это же dinero, правительство все-таки se lo daba поддерживает, да, todo a финансирование. la gente Она que приезжает buscaba как бы в Царицыно, уже готовый дворец, una говорит, что тут мрачно, excelencia взгляд espiritual, уезжает и приказывает pero расчистить дворец. no estaban Эти люди preparados para эти administrar деньги bien su обожали dinero. хватать немерено. Y И только Novikov потом выяснилось, administraba а dinero de otras personas Царицынский de дворец una forma muy стоял justa para poder и construir в годы моего hospitales, детства, моей hospicios, юности, etc. когда там проезжали Entonces, мимо него, ellos это уже стало tuvieron достаточно, конечно, и una вот этот idea. разрушенный дворец, и Hemos когда perdido un trozo. я пару раз спросила, а что это такое Estamos hablando del разрушенное heredero здание, что это Pablo Кальминетский I. Екатеринский дворец, La который ну, masonería батюшке a что-то Rusia llegó весь como пострадал. desde, Ничего подобного, никакой parece бандитский. que la Русский emperatriz контингент Ekaterina сохранился II разрушенным. tuvo И вот последнее слово. miedo Новиков, de la он influencia de la говорят, Casa Real de Suecia. введен снова. Es la única cosa que Есть se puede deducir. там сейчас, конечно, Ah, музейный комплекс, но en там algún стоят momento habían мастерские и encontrado так una далее, и так далее. Но nota это, de конечно, arquitecto отдельная история. Bajenov И вот que она había приказала construido el доработать palacio дворец. para И Ekaterina y бюджетник Tsarítsina. взять дворец Y такой encontraron una красивый nota, unas pocas только palabras, потому, что donde она decía que нашла él había буквально две recibido строчки una carta de записки Schwarz. Баженова, что Schwarz вот era он un masón ruso получил от de Шварца Moscú, письмо, una persona в muy котором тот interesante que llevaba a cabo una говорил, что по correspondencia, возможности una relación, era una но persona de надо вам contacto сказать, что con Екатерина la Casa очень Real de знает, Suecia там 3 полгода, sobre и говорил, instrucciones что он a обязательно quién будет tenían que отослать poner первую como почтовую слайд, secretario да, del первый Consejo слайд, простите, Supremo пожалуйста. de Masonería. После Ekaterina возвращения no Новикова estaba, и, собственно говоря, no войны с estaba масонством de acuerdo con la ilustración развиваться. global, total. Да, вы покажите нам, No estaba de пожалуйста, вот эту acuerdo, 14 a pesar de que Ну, la Ekaterina II это se posicionaba como una прекрасный портрет. emperatriz И ilustrada, у него там ilustradora, висит Мариинский крест. pero no era para Но он todos. очень недолго пробыл масоном, En но realidad, ella совсем era приглядывался muy скорее. Но его totalitarista. больше увлекла Y эта идея Novikov fue английского detenido y Парижского llevado ордена. a las И он им dependencias становится, de потому что la парижские были, орден был счастлив, потому что presión. он захерел, Y а Ekaterina, парижское también общество снова recordamos возродилось. de la Но nota que, государство que католическое, encontraron а католическое al это arquitecto государство. Bajenov. Собственно говоря, откуда берутся Ekaterina, патриотические cuando земли? Что visitó el посольство palacio союзников acabado ya construido поклоняется para ella en дьяволу, Saritsina, и что они хотят
Екатерина государь, собственно говоря, frunció el ceño y dijo que того, что вы le делаете. gustaba Смотрел este на рассказы palacio que еще era и muy lúgubre как бы y dio orden a жизненно-опасности, destruir este как бы большую palacio опасность, acabado de и пытки, и construir. прочее, Y прочее. И Баженов поэтому были запрещены perdió все sus описательные favores. сказки про Мастуры, и до сих пор Yo me ну, acuerdo точно так cuando же, как había estado Ждака, allí y he точно так же, visto как unas позже, когда в ruinas Германии был de издан este закон espléndido Нюрнберга, в edificio. котором Pregunté a просто-напросто la guía qué pasó там aquí. его Dice, sí, создатели, fue они bombardeado durante хотели la его стать Segunda Guerra масонами, Mundial, но они были не pero en фанатики, realidad и no им fue por закрыли las доступ bombas de la в Segunda Guerra И Mundial, вот sino la профессора misma университетские, они воспользовались, reina создали свой emperatriz орден, назвали его eh, иллюминаты. Вот во Ekaterina многом dio orden a тайно-масонские destruir. как бы постулаты No не solamente era un исходили от palacio, масонов. sino era todo un Иллюминаты как раз conjunto arquitectónico, они были solamente какого-то porque alguien había преобразования encontrado институционного una nota преобразования de общества, Schwarz, и они были более радикальными, donde hablan de хотя и la пытались перестать posibilidad быть de тайно liderazgo de la раскрытыми масонами. logia И таким образом, буквально masona. за несколько лет из первого Екатерина четверти muere al cabo de правительства 3 años y su создали heredero, и Pablo уже I, через несколько лет Pablo уже I этот человек lidera a уже Novikov создает y вот da этот la иллюминатор, posibilidad этот de la страшный, который, masonería значит, говорят, что и он уже funcionar. закрыт через Aquí 10 лет, podemos ver su через retrato. 9 лет. Y И, собственно говоря, en Екатерина su останется pecho в hay una истории cruz de такой Malta. легенд и тоже вот этих Ah, разговоров о Pablo I лидерах era масонов masón durante и так muy далее, и так далее. corto И periodo de зачем, значит, tiempo, мы слышим, вот pero иллюминаты, le а нет, gustó они mucho тоже más la idea de код да convertirse Винчи там en используют, magistro да, de вот эти Orden de слова. Malta. Но иллюминатор очень La устарел, orden их de давно нет, Malta estaba и encantada porque estaba осталась en легенда. decadencia. Остались Ah, легенды, легенды Pablo очень I старинные. invirtió, И inyectó что я вам должна dinero сказать? Я вам должна en сказать, este что orden, pero вот по поводу Orden de посвящения Malta в son монастырские масоны, católicos. вот этого вот Los легенды, да, católicos es исторические, el enemigo número ведь про uno орден de la святой веры masonería. тоже распространялось, что Esto они porque, бесовщина, что que они cuando поклоняются dicen que los дьяволу, хотя masones это были рыцари праведники, son которые como muy крестом peligrosos, помните, etcétera. дрались Esto за viene христианскую веру, de да, и прочее, прочее. las Поэтому intrigas и, их был как políticas бы de la época вера que siguen а, circulando hasta el día нестяжательства de hoy. и Igual que бэкбилдинг. cuando más adelante Поверьте. en И вот Alemania, cuando se creó la Orden de los светская Illuminati, система, которая утверждала свое sus происхождение прямо от creadores рыцарей ордена храма querían и ser тут эти masones, двойственности pero стоят, no podían что entrar одна en носила las logias характер такой porque eran граничащей с personas патриархальностью pobres и держалась ah, все-таки o no tenían полностью suficiente dinero y por духовных, eso как crearon выражалась su автор. propia orden Но он еще избирал muy иначе, parecida потому что там a степень la orden, посвящения a и los masones посвящения не могли избрать верх. Только те, y которые технику как бы estaban hablando подходят. de И поэтому transformaciones действительно políticas иоанновский стиль, más потому что христианский radicales стиль или Евангелие y algunos Иоанна, они masones как бы ah, на них más, опирается masones масонская más традиция. Да, есть radicales священник, se unieron a бывший ellos товарищ, y потом dentro de мастер. muy poco Это tiempo первое. empezaron Да? este Потом orden они Illuminati. привезли шотландского 4 психиатриста profesores de Пипа и universidad Джойсмана, ahora cuentan con más de создать 500 психологически miembros вот эту y передвижущую клинику, ha потому что existido они durante расширяют 9 años вот как y бы no queda nada de este систему orden какую-то. excepto И leyendas y sobre
habladuría sobre Рынок а, Востока Иерусалима, ideas Египет, conspiranoides братья Фиолетовой ленты ah, и y прочие sabemos en такие el могут libro быть de правящими Código Da культами. Vinci también В Швеции была se Макарота, utilizan, hablan de esta а в orden. X Y esta столетии orden ya no сказалось о ней existe, pero творение las четырех leyendas копитов. siguen И по ритуалу с такими vivas. лицами, как Иова, Sobre la шли ceremonia de потомственные дворяне, iniciación, считавшие не менее cuando estamos hablando высоким de la своим orden de los templarios, реализацией que в этих también nos четырех pintan поколениях como muy выше sangrientos, никаких других религий. sanguinarios, Это pero был общий eran закон. Это проверялось, эта mm, чистота дворянской крови monjes очень ah, строго. Тогда combatientes я вам просто y дам сейчас sus на principios прощание eran ah, проверенные вещи, и будем говорить amor как-то очень al серьезные prójimo декабристы и масоны. y Очень también интересная тема, beneficencia. которая до сих пор будоражит очень Y многих tenía un ученых. carácter Итак, jerárquico значит, y вот Ветхая existía como система una исходит из estructura прощения. piramidal И donde se вот escogían такой a четкой su системе ритуал dirigente. Estamos посвящения hablando de в la масонство. Это вам masonería нескромный английский. de Босая нога, завязанные Rusia de глаза, Moscú, тогда и que так далее, и tenían так далее. Нет, 10 это niveles. совершенно... También Так, había сейчас я вам найду. Просто это невозможно. Это нужно una зачитывать. Это bandera запомните, de ставили себе. André con una cruz, Священный de жест такой, donde что скрестять viene гармоничными esta руками imagen, porque dicen que созерцали lo habían все его crucificado en святые, una cruz все сильны invertida. и крепки один другому. Орден Después, los существенной caballeros стратегии del и не Este изменяемой, y а потому что Jerusalén, есть та цель, которая hermanos de la cinta исполнители же онного только púrpura, есть средства, y el через gran которые и maestro, приводимся, que а без en него Suecia не era el надлежит нам mismísimo rey. засматриваться и Y взирать на них el как на nivel самую цель, 10º ибо они суть era el вечные, más elevado al неподвижные в уме. capítulo Орден же есть que вечный, podrían ser вечный. llegar a Не este надо, nivel чтобы вот так вот solamente los опираться aristócratas на человека, да, con как вы 4 говорите. generaciones Орден вечен, а ah, не как бы de, de всякие pura капризы или de изменения pureza de la sangre aristocrática que se Первое. comprobaba Закрыт предел от взоров muy непросветленных. На белой ткани escrupulosamente. красным шелком En щедро nuestra segunda conferencia начертан hablaremos de Виссарионский un крест. tema muy Только две interesante. латинские буквы Hablaremos sobre непросветленные. los Децемвир, decabristas, они так и бейте. decembristas. Приди и Vale, увидь, да? este Приди и увидь sistema свет. Но они sueco толкуют о llega рыцарях a храма. Moscú Даже они торгуются как y священники, правильно? hablaremos Да, это del так и ritual называется, как бы камо-придвижник. de Золотых трехсвечников, otorgamiento свечников, de высоких estatus свечек. Всегда de копителя, masón. среди верующих находится Es una 81 свеча. Каждая ceremonia mucho más свечница barroca, обернута mucho más кистенем, rocambolesca красно-белым que полотном на четверть sobre диагонали Андреевским el крестом sobrio procedimiento отделена inglés con un определенной pie массой. descalzo. Y aquí На se восточной está стороне describiendo los бредут жертвенники, conceptos, se тронутые dice que la orden es серебром, eterna накрытым y царственным las пурпуром, как personas святых, son со спадающей ah, белоснежной тенью балдахина. Только жертвенник выдержит и в prescindibles, бело-шелковом no покрове son стоит eternos. осьмиконечный крест Господень, Están hablando de una символом cortina любови к blanca подобным жертвенникам. con Жертвенник unos высек в половине símbolos bordados профессора en Вильгельма, rojo родственников que Жана де Моле. ocultaba Помните Жана де el Моле, lugar de la которого ceremonia de отравили, los и ojos папа de Григорий las как бы сожгли на personas костре, y уничтожили cómo estaba todo легионеров, потому что думали, dispuesto. что они поживятся Al este его había богатством. 7 Тамплиеры, они были escalones que первые llevaron, богатые очень, но они были банкирами. conducían И al они trono ввели в y обиход un то, что sitio называется de чины. realización de Поэтому los
благотворительные sacrificios. деньги выдавалось, Los ну, соответствующий бюджет. templarios И он мог era una пойти в другую orden страну, muy rica, приходить pero туда, eran и поэтому banqueros, выдавались no деньги на tenían дорогу, и надо было fortuna вести деньги, потому así что громили ее. disponible. А Ellos когда, собственно utilizaron говоря, громился орден Благодати, и como вот потирали cheques руки громилы, что вот они сейчас-то захватят все bancarios богатства, они не нашли ничего, y зашли огромное una количество persona que бумажек, acudía a расписок. Куда уж делись какие-то este деньги, orden, никто не ellos знает. les daban Всякие легенды были, тамплиеры же некоторые un бежали cheque не только bancario в Шотландию, y este поэтому cheque podría особо, да, и бежали llevarlo a cualquier в Шотландии, parte de Англии, Europa Швеция. y le Между pagaron la прочим, cantidad они, собственно puesta en говоря, este cheque. там Era muy cómodo даже para покатать, там их никто los не viajes запрещал. porque los И caminos estaban llenos de все возили свое asaltadores. походное знамя, оно Y красное, por eso белое, cuando intentaron чтобы на asaltar a 3000 для los ордена, а templieros золото pensando записано в que копилках. podrían Посредине стало черное aprovecharse de знамя, su подвешенное riqueza, большим se золотым llevaron una крестом. sorpresa que no, У подножия no развешен funcionaba черный así. гробовой покров, весь затканный золотом пламени. И Ева в полном Sigue вооружении, la когда-то descripción del властного рода lugar тамплиеров, de la уже стоит ceremonia, на страже рыцарь una и опущенный descripción кинжал. И muy дальше следует detallada очень de la подробное ceremonia описание вот de посвящения в этот consagración. орден. Es un Между ritual прочим, totalmente это совершенно medieval, средневековый muy ритуал, opulento, который que tiene производится lugar в a конце finales del siglo XIX XVIII, века, в начале inicios XIX. del И siglo это просто очень XIX. интересно, у меня нет времени вам все это прочесть, просто это бы осталось у вас в памяти. Se describe Какие cómo одежды, estaban какие облачения. vestidos Ну, как вы думаете, los это очень participantes. пышно одевались. Evidentemente, una Конечно, ceremonia таких было así множество, но necesitaba, это только состоятельные люди era одевались в muy этот rica y способ. costaba mucho Но dinero. Solamente las еще personas было одно. ricas У podrían выступающих в орден, permitírselo. конечно, они вписывались в Los определенную, masones tenían la к conciencia de совершенно que особенной жизни, к совершенно pertenecen a особому миру, к una совершенно особым relación взаимоотношениям. totalmente distinta Тоже entre видно sí, было. entre Это los значит, miembros de la происходит historia, слияние. entre los Дальше, miembros конечно, de это происходило masonería y también el mundo естественное exterior. слияние. Les daba la sensación de Итак, это ser тоже elegidos, была personas как бы elegidas. разрушена, Esta logia también э, estaba остались, destruida конечно, от нее para permitir домашние las памятники, actividades de фонари. los Царь их masones, разрешил, но не pero очень-то приветствовал уже масонов сам no владыка, apoyaba поэтому mucho. Todo el Алексей mundo tenía на muchas Александра esperanzas I Alejandro I y de И ello масонов hablaremos старше en nuestra в 20 próxima веке. conferencia. Que Я tengan muy желаю вам buenas хорошего tardes. Muchas gracias.